Ты знал, да где стоять? Блин. А, кстати, пошла, а то это дерево. Там дальше, кстати, классно будет. Что будет? Давай, Лёха. Блядь, да я городил. Это пиздец. Дайте интервью. Меня глаза не видят. Блять, уходи. Здесь дерево! Ой, бля, жопа нахуй такая. Уходи, надеюсь. Здесь дерево! Налево! Стоять! Опа! Боч. Бочину. Ой, бля, нихуя. Она не рулит нихуя, уже кусок отломан. Да не бойся. Не бойся. Тебе надо будет направо повернуть. Здесь дерево. Да просто едь и тормози потом в конце в дерево. Как Надя. А, бляха-муха, отходим. Отходим. Надя, знаешь, как тормозила? Печенью. Боком просто в дерево. Я сейчас вот прилетела в три березки, так, не хочу.